Идет на использование э, труб, mm -hmm. труб канализационных используется. Для вторичного переработки, опять же, эти ящики могут делать. Сырье это чистое, хорошее сырье. А вот э, для каких-то канистр, для какой-то, опять же, тары она используется. Mm -hmm. вот, пойдемте дальше. Значит, пока у нас сегодня цех тут не работает, мы нас все на другом работе Значит, это цех у нас по переработке э, пленки и э, пластмассы. Значит, э, пленка Лентка поступает сюда. Здесь сортируют по видам. Вот. значит, если копленка то которая, ну, допустим, сейчас не перерабатывается, а ну, в дальнейшем должна была должна будет перерабатываться, ее пока чукуют на прессе. Значит, капленка, которая непосредственно идет в производство, значит, поступает на транспортер. Затем на э, дробилку попадает она. Угу. Значит, э, затем она идет в мойку. Пленку надо обязательно помыть от грязи, от песка, очистить, потому что это все-таки с э, баком э, угу. вот, пленка. Значит, затем она э, после дробилки она превращается, э, режется в меленькие кусочки. Я вам покажу. Вот и эти меленькие кусочки уже поступают в мойку. И э, моется. Моется угу. потом подается на... Видите, может, видно вам, что здесь вот вот видите, сюда. Вот такие вот, как трубы идут. Это сушилка. Вот, видите? Угу. Сушилка. И затем по этой трубе попадает в этот бункер. Она э, в этом бункере, значит, вот это... После этого бункера она попадает в барвамерат. Вот это барвамерат. Вот она, видите? На меленькие кусочки здесь можно посмотреть ее. Вот она уже помыта, помыта она и подроблена. Это вся пленочка. Затем этот агломератор для чего он используется? Он нагревает пленку до определенной температуры. Затем наливается вода и пленка съеживается, превращается в агломерат. Агломерат это вот, смотрите, вот такие шарики. Вот эта пленка превратилась уже в сырье. Это агломерат. Называется, пожалуйста. Вот. Затем этот э, агломерат. Чем я тебе дальше покажу. Покажи. Процесс на свет, на свет. Для технических каких-то не, не пищевая она уже, понимаете? Угу. Она, вторичка не используется для пищевых, тем более для игрушек, для детских. Угу. Смотрите, за, поступает она вот в агломератор, э, в okay. Вот эта машина называется гранулятор. Вот туда засыпается она. Значит, по шнеку подается в, в ломфер, э, нагревается, растворяется Такая общая, такая тянучая масса получается из пленки. Если вы uh -huh. подожжете пленку, да, вот она так тянется, uh -huh. да, uh -huh. температура набрала, и вот okay. Затем, значит, затем вот здесь вот можно будет увидеть, видите, отсюда идет как лапша, как макароны делают, как лапша. Uh -huh. Она расплавленная, уже тянут из него нитки. Это водичка просто. Угу. Значит, тянут нитки. Вот, вот такие нити идут. Как, как знаете, вот, э, Остывают угу. эти нитки. И затем там резальная машина, резак стоит, и нарезает на мал, маленькие гранулы. Это уже есть сырье для использования. Вот я вам показывала на стенде маленькие гранулы. Для того, чтобы эту, эти гранулы засыпать в машину, которая дует пленку выдувает mm -hmm. пленку. Вот это вот сырье для того, чтобы оно как бы через фильтра прошло, через мойку прошло. Mm -hmm. И вот она чистая продукция, уже чистое сырье получается. И вот оно значит, используется для дутья опять. Mm -hmm. mm -hmm. Насколько дешевле использовать второе сырье по сравнению с первичным сырьем? Ну, в два раза. два раза, да? В два раза, конечно, дешевле. Mm -hmm. Но еще раз говорю, оно не может быть применено для значит, угу. пищевой продукции, для упаковки каких-то пищевых продуктов, угу. вот, и та, также и для тары, оно используется угу. для технических, для каких-то масс, для угу. каких-то строительных С... смесей и так далее. Угу. Скажите, а вот, скажем, в квартире, на кухне у людей сколько должно быть ведер для того, чтобы они грамотно, нормально сортировали мусор? Ну понятно, одно ведро для органики. Дальше у нас идет какой-то пакет для пластиковых бутылок и упаковок пластиковых. А дальше вот третья категория, куда входят кулечки из-под, ну обычные кулечки. Потом упаковки, например, из-под масла с фольгой, упаковка из-под йогурта картонная. Вот как их сортировать? В квартире же в доме не разложишь, там 10 ведер, не будешь же сортировать. Я первоначально вам говорила о том, о наклейках, которые находятся на баке. И написано, что конкретно бросать в бак. Вот бак, который предназначен для пластика, вот в этот контейнер мы ложим не только пластиковую бутылку, а всевозможную тару. Еще раз говорю. Угу. Если у вас дома стоит, как у меня вот дома, у меня дома стоит, значит, я в частном доме живу, у меня дома стоит небольшая ведерко для органики, которую я тут же вынесла для того, чтобы он там на ночь, да, я тут же приготовила еду, шпайки какие-то, да, и отнесла на компостную яму. Угу. которую в каждом частном доме, я думаю, угу. у хозяев нормальных она есть, угу. потому что используется и под деревья, под какие-то кусты, под даже под цветы, если нету э, такого вот огородика маленького, то под цветы оно тоже используется нормально по летом, правильно, а вот, э, этот. А э, второй кулечек у меня значит для бутылок стеклянных. Третий кулечек стоит для вот этих всех упаковок. упаковок для пэт бутылки, если это йогурт, дети съели, я эту вот, для того, чтобы, ну, оно стоит, я каждый день его не выношу, у меня так ну, не, не набивается, оно каждый mm. день этот кулек. Но я помыла эту достаточно сполоснуть для того, чтобы снять йогурт, чтобы запаха не было. Я ее сполоснула водичкой и бросила вот с под йогурта, э, с под печенья тоже туда, но для того, чтобы, если я положу 2, 3, 5 пластиковых бутылок, если у меня какое-то мероприятие дома, допустим, у меня будет полный кулек, uh -huh. правильно? Uh -huh. Но для того, чтобы такого не было, я пластиковую бутылку что сделаю? Сдуваю. Сожму просто руками. Дам uh -huh. ребенку, ребенку будет прикольно uh -huh. его сжать. Ну, в принципе, правильно? Ну как угу. я делаю. Угу. Наш ну, сожми сажал мне его и поигрался заодно и бросил понимать, что объема меньше уже в кульке. Вот также и значит упаковку с под печенья я ее разделила. Вот если знаете такая пластиковая или да, да я ее разделила, чтобы объема не было и друг друга вложила и положила в этот же кулечек. Если это консерва какая-то, то же самое. Я ее сполоснула тепленькой водичкой, но мою еще немножко бросила, чтобы сполоснуть жир, чтобы запаха не было этого, и чтобы она сухенькая была. И опять же положила в кулек. Угу. Все. То есть все отходы, по сути, можно сортировать в Все. Кроме. Кроме. Значит, Памперсов. Угу. Памперсы это это уже мусор. Памперсы никуда не идут. Ну, в принципе, ну вот все, кроме Памперсов. Uh -huh. А так все можно. Uh -huh. Ну вот, э вот подумайте даже для себя, вот подумайте, какие у вас отходы дома. У вас или органика, uh -huh. или упаковка. Ну вот да, Правильно? больше всего упаковок. Если маленький ребенок uh -huh. в памперсе появляются. Uh -huh. Но вот у вас в разные э урны, в разные машины идет бумага, идет э пакеты, э пакетики разные. Вот нужно еще отдельно складывать бумагу. Получается, Если так? у вас возле дома есть, значит, есть контейнер, где можно разделить бумагу, uh -huh. упаковку, разделите бумагу. Uh -huh. Еще разделите бумагу. Если у вас нет контейнера рядом с домом, вы можете uh -huh. там, где пластик, uh -huh. вот, вот стоит пластик и стеклобой. Uh -huh. Допустим, два контейнера стоит. Uh -huh. Вы можете в этот контейнер, где пластик, тоже туда упаковку получить. Uh -huh. А есть еще у людей туалетная бумага? Что с этим? Ну, туалетная бумага это все-таки, ну, скорее всего мусор, понимаете? А вот туалетную бумагу, ну, мы, например, сжигаем. Ну или сошите, или как А вот если в квартире, то ее нужно просто выносить, ну, отдельно, ни с чем не смешивать. Да. Я в том, что вот опять говорю про штаты. Там такая, такие санузлы. Там такие стоят туалеты. Нет. Ты бросаешь ее, и она сделана из такого материала. Она просто растворяется. Никто там не собирает, как у нас здесь в эти отдельные корзиночки. Не, но в туалете стоит себе правильно этот пакетик. Ну, луна да, в пакетик вынесли ее отдельно. Ну, она, конечно, туалетная была, то